Діана Шанава з нами вже є. Вітаємо. Дякуємо, що долучилися. Добрий день зараз. Як відреагували люди на виступи заяви президентки? Uh, на самого утра у резиденції президента Грузії Соломира Башевілі зібрались протестуючі, вони заповнили практично всю. площадь перед ее резиденцией и еще до того, как президент вышла к народу, люди скандировали, скандировали ее имя, говорили ей спасибо. Когда она закончила свою речь, она вышла к протестующим и направилась к толпе. Люди также все это время скандировали, ей говорили ей большое спасибо. И после чего президент Грузии направилась к парламенту, и люди, которые находились все это время у ее резиденции, отправились вместе с ней к парламенту, где параллельно проходила инаугурация избранного грузинской мечтой президента Михаила Кавалошива. Кстати, пояснивала пані Солома свое решение про то, что она добровольно покидает президентский палац? Она заявила, что добровольно покинет этот дворец, но не оставит народ и будет продолжать вместе с людьми, которые протестуют каждый день, протестовать, присоединиться то есть, к протесту народа. Кроме того, спустя, через несколько дней она представит план по выходу из кризиса она будет проводить различные встречи как с представителями грузинских различных секторов, например, это бизнес. Также у нее запланирована уже встреча с иностранными коллегами, с иностранными политиками, после чего она вновь вернется в Грузию. Это она очень хорошо подчеркнула, что она не останется за границей и будет находиться в Грузии. И, кроме того, она заявила уже, что 31 декабря в новогоднюю ночь она проведет вместе с людьми на проспекті Руставелі на протесті ви вже згадували, частина людей пішла вже до іншої локації. Була анонсована акція під назвою Червона картка Кавелашвілі після якраз інавгурації. Його зараз як активно збираються люди, скільки людей, як реагують вже на факт інавгурації? Но вот в данный момент я еще не дошла до самого парламента, то есть не могу сказать точно, сколько людей находится сейчас у парламента, но если судить по количеству тех людей, которые находились у резиденции Салона Зарубешвили, это было, наверное, несколько сотен человек. Но я думаю, что в данный момент именно у парламента будет уже намного больше людей, так как непосредственно сама территория у резиденции салона достаточно небольшая, поэтому она просто не могла вместить достаточно большого количества людей, в отличие, например, от, площади перед парламентом, где может собраться намного больше людей. Свет, как в целом происходит эта инаугурация Михаила Кавалашвили? Чи допущены туда журналисты? И чи приехали какие-то, возможно, международные, другие политики? Инаугурация Кавалашвили проходила достаточно в закрытом режиме, кроме представителей грузинской мечты. В здании парламента практически никого не было. Как всегда, в здании действовал красный уровень безопасности, то есть там могли присутствовать только журналисты, у которых есть аккредитация, но представители только телевидения, то есть представители онлайн-медиа и других медиа-организаций не могли присутствовать в здании парламента. е не присутowało никаких международных гостей. Э это было всё достаточно в закрытом режимі, і сама інагурація, наверное, продлилася около 20-25 хвилин. Вже після виступу заяв п'ятої президентки, після інавгурації шостого, що буде відбуватися далі? Чи протести щоденні будуть так само продовжуватися? Ну, ми вже знаємо, що протести продовжаться, так як 31 декабря, вот новогоднюю ночь, как я сказала ранее, будет анонсирован большой протест на акцию на проспекте Руставели, к которому присоединится президент Грузии Салона Зарубишвили. При этом мы видим, что уже, уже месяц ежедневно продолжаются протесты. Это значит, что то, что, например, президент Грузии Салона Зарубишвили заявил, что покидает резиденцию, это не означает, что протесты в Грузии прекратятся. Також минулі рази, коли ви з вами говорили, ми згадували про силовий розгін силовиками станом на зараз, от сьогодні, та акція, яка була біля президентського палацу, як на неї реагували зокрема і силовики чи вони були там? А, в этот момент не було що дивіться, ні одного представителя правоохоронних органів. І вже ми знаємо на протяженні останніх двох тижнів, мабуть, не было ни одного факта насильного разгона акций протеста. При этом на акциях присутствуют, конечно, представители полиции, но нет мобилизации спецназа или спецтехники как таковой. Последний раз это происходило вот в день президентских выборов, но насильного разгона акций тоже не было. При этом... Например, если раньше в основном охраняли акции протеста представители МВД, которые преимущественно были в масках и скрывали лица, то теперь среди тех, кто следит за акциями протеста, есть сотрудники полиции, которые даже, например, уже не надевают маски. Чи є інформація про те, чи поїде селом Зурабішвілі на інавгурацію обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, чи вона щось про це ну, Ви, зокрема, згадували, що вона буде залишатися все таки в Грузії потім. она она заявила о том, что у нее назначена встреча с иностранными э, политиками, с европейскими политиками, в том числе вот да есть приглашение на инаугурацию Дональда Трампа, э, но она отметила, что после всех этих встреч она вернется в Грузию и не будет таким президентом, скажем так, изгнанным из страны, который сбежал из страны. У нас ще є менше хвилини. Загалом для самих грузинів підтримка іноземних країн, ці санкції, які були вчора накладені, вони є важливими, вони є підтримкою? А, да, грузинський народ дуже добре відчуває підтримку через такі дії іноземних політиків і західних партнерів. Наприклад, в день, коли були об'явлені санкції проти бідини э, Іванішевілі, благодарность Соединенным Штатам Америки даже высвечивалась на парламенте Грузии световыми эффектами. То есть все люди благодарили США за поддержку. И, например, в данный момент те же самые действия грузинский народ ждет от Европейского Союза.